Еще 4 способа, как стильно оформить изголовье кровати. Вариант первый для современной классики. Молдинги, рифленые панели и оникс с подсветкой. Можно добавить зеркала или бра, это не выйдет из моды никогда. Вариант 2. Более лаконичные молдинги, далее асимметричная панель с подсветкой. Можно ее задекорировать мрамором, сделать черные вставки или наклеить зеркало. Вариант 3. Панель под дерево, далее рифленые панели, далее красивые рамки из молдингов. Дополнительно можно добавить бра, постеры или картины. Вариант 4. Деревянное панно с ломаным рисунком на 2/3 стены, далее интересный мрамор. Хотите узнать все о трендах, что показали на Миланской выставке? Тогда приходите на мой новый вебинар. Пишите в комментариях слово «Милан», пришлю ссылку вам в директ.